Мы на земле живем нелепо и суетливо, потому я отлучаюсь часто в небо, чтобы остаться одному, чтобы вспомнить то, что позабылось, уйти от мелочных обид, и небо мне окажет милость, покоем душу напоит. А я смотрю на землю сверху, сквозь синеву, сквозь высоту, и обретаю снова веру в земную нашу доброту. И обретаю веру в счастье, хотя так призрачно оно. Как хорошо по небу мчаться, когда вернуться суждено. Окончен рейс, прощаюсь с небом, оно печалится во мне. А все вокруг покрыто снегом и пахнет небом на земле. И жизнь не так уж и нелепа, и мир вокруг неповторим. Толь от недавней встречи с небом, толь снова от разлуки с ним.